Здравствуйте, меня зовут Станислав, я из объединения «Солидарность». Значит, мы находимся сейчас в «Скорплайфе». Как мы знаем, в «Скорплайфе» уже давно возникали проблемы с работниками, то есть постоянно нарушались трудовые права. На сегодняшний день у нас уже есть заявление от работников по поводу невыплаты зарплаты. И сегодня, собственно говоря, мы здесь для того, чтобы провести акцию, для того, чтобы выяснить, на каких основаниях зарплата не выплачивалась, и выяснить, когда будут восстановлены э, права рабочих. Сейчас спускаемся к руководству и посмотрим. Будем ну, выходить Добрый вечер. Вам зарплату нормально выплачивают? Или тоже задерживают? Ну, смотрите, мы, мы, на вашей стороне. На данный момент там уже обратились работники из парклана. для того, чтобы помочь им зарплату. Если вам также вы потом задержку обратитесь, то... Что здесь делать? Точек Называется Спорт или ЛТД. Это у вас то, что у вас здесь, это все одна, компания, Спорт или ЛТД. Добрый. Добрый день. Добрый день. Добрый день. Добрый день. Здравствуйте. А вы кто? Служба охраны. А, не, нам нужен, нам нужен руководитель. Пригласите, пожалуйста, руководителя. Мы из профсоюза по поводу невыплаты зарплаты у вас здесь. Профсоюза какого? Солидарность. Просто за солидарность. Да, ждем ру руководства. Пригласите. То есть мы Саша. здесь. Здравствуйте. Здравствуйте. В клубе запрещено снимать. Э -э -э, Вы... Это пресса, портал орг. Выключите, выключите, пожалуйста, камеру. А почему выключите камеру? В клубе запрещено в виде съемок. Это общественное мнение? Это общественное... общественное... Нет. Хотят, это нет. А журналистам тоже тут нельзя снимать? Журналистам тоже нельзя снимать, только с разрешения руководства компании. Да, ага. скажите, пожалуйста, вы а можете представить сначала. Я как бы вас... Нет, я не могу представить, пожалуйста, выключите камеру. Хорошо. Выключите камеру, пожалуйста. Да нет, пожалуйста. мы камеру не будем. выключать. мы будем Выключите снимать. камеру, пожалуйста. Вы не имеете права снимать. А, имеем абсолютное право. Вы не имеете права снимать. Выключите камеру. Вы руководитель? Да, руководитель. Выключите камеру. Представьтесь, пожалуйста, пожалуйста. если вы руководитель. Я представлюсь, Вначале вы представьтесь. Хорошо. Пожалуйста, с какой целью? Я прошу выключить камеру. Э -э нет, камеру мы не выключим. Я не представлюсь, пока не выключите камеру. Можете ознакомиться? Камеру, пожалуйста, выключите. Дарице мы имеем право здесь у вас Вы не имеете снимать. права. Вы не имеете права если где, вы руководитель, где объясните. На то, что, пожалуйста, объясните, пожалуйста, объясните нам, пожалуйста. На каком основании мне... вы не выплачиваете людям зарплату? Спокойно. Давайте сюда. Никуда, не сюда, прямо здесь. Будем разговаривать прямо здесь. Почему вы не выплачиваете людям зарплату? Если пожалуйста. вы руководитель, имеете, пожалуйста, пожалуйста силы приписание, представиться. Приписание на то, что пожалуйста. вы имеете право здесь снимать. Дай, дай направление. Пожалуйста, выключите? Пожалуйста, мы, мы, предоставляем наше направление. Забирайте. Можете читать его. А теперь, а теперь пожалуйста, представьтесь. Выключите камеру. Представьтесь, пожалуйста. Я не буду представлять. Хорошо. Выключите камеру. Все. Объясните тогда, все если, вы, если вы, если вы директор, спортлайк. Я не директор. Ваша должность. Я заместитель фитнес-директора. Заместитель фитнес-директора. Хорошо. Объясните, пожалуйста, почему здесь не выплачиваются людям зарплата? Пожалуйста, все комментарии, центральный офис. Никаких комментариев. У вас здесь люди работают неофициально. У вас здесь Я люди вас прошу. не получают зарплаты. А... Я понимаю, что, что вы экономите на налогах. Но вы должны выкладывать. Произит. Никто у меня не имеет права. Уберите от меня руки. Уберите Влад от меня руки. Влад никуда вас никуда вас не, может, не пожалуйста. С вами буду общаться. Вызывайте руководство прямо сюда, прямо к нам. Вы мешаете, идете. Я никому не мешаю. Вы стоите на правилах. У вас здесь вы люди. в принципе, я прошу прощения. Здесь Сейчас, занимаются, занимаюсь, что ваша обязанность. Здесь разбирайтесь нормально. Я так думаю, вы скажете, да?

Конституции Украины, что любой человек на Украине имеет право знать, э, собирать э, информацию в любом месте Украины. Единственное, что не могут, это да, сказать, да. не хочу. Пожалуйста, пожалуйста, пригласите uh, да. юристы, они, да, это если юрист, у вас юрист. есть люди официально работают. Сейчас и, юрист в Корее, никакой информации Только, нет, только с руководством. Присаживайтесь. Сейчас руководство приедет. Я не ну, вижу, Если вы не представляете вами, как я могу пожалуйста. с вами общаться? Присаживайтесь, пожалуйста. Ну представьте, как звука. У меня Татьяна зовут. Хорошо, Татьяна, смотрите, мы ждем руководства. Руководство, да. руководство приедет? Вы да. слышали, что руководство приедет. Камеру включайте, пожалуйста. Да нет, ну камеру буду выключать вы ребята. Не Тогда право, имеем сейчас. полное право. Не. Абсолютное право имеем. У, у вас здесь общественное место. У нет. вас здесь люди. Нет. Мы имеем право нет. полностью Ничего освещать ваше место. Нет, о, тем более наша Пожалуйста. Композиция. Пожалуйста, присаживайтесь. Я буду давать все показания со своим адвокатом, с юристом. Пожалуйста, не да. такие да. Какие -то, какие -то. информацию. Дорога я подписала договор о а неразглашении коммерческой тайны. Пожалуйста. Мы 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 все, что вы снимаете, это является коммерческой тайной. Пожалуйста, да. Камеру выключите. Камеру да, выключите. Вы, являетесь... вы даже не имеете здесь находится. Вы не являетесь клиентом, вы не являетесь. Вы не являетесь... Вы не... Вы не...

труда, я с вами пообщаюсь. Да, если знать, это интересно вам, смотрите. я вам расскажу. Пожалуйста, я вам расскажу. Пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Я так полагаю, что пожалуйста. просто едут юристы, я так полагаю, что, что еще с ними будет а, целое общение. Мы уже с ними пообщаемся. Хорошо. Вот, мы будем полностью, как мы захотим, любой форме не права. И вы как раз таки сейчас несете уголовную ответственность по статье, что не совершенно за препятствия нашей деятельности. Я вас просто предупреждаю, чтобы потом не было никаких вопросов, не

А, так зачем? Это зачем вы ну, показываете? Ну, показывать, станет Не нужно мне абсолютно. Это, это будет съемка... Мы единственное, как охранника, можем увидеть, что... Ну, кстати, честно, мы не будем заважать клиента не будет. А, а, как, да, как мы заражаем? Вы стоите на проходе, где заходит клиент. Мы ну, имеем право клиентов информировать о том, что здесь происходит право нарушения. У нас есть полное основание. Нет, не мы имеем не право, не право там, где нам там, на это будет удобно. Понимаете? Мы же не первый раз мы понимаем, что мы их делаем. Нет, вначале мы перейдем туда-сюда, мы будем везде, пока руководство не приедет к нам и не объяснит вообще, почему это здесь происходит. Я уверен, хотя, может быть, если у вас странная то у вас официально, потому что у вас в другом должен быть такой документ, что вы именно оправдываете, а на не сотрудник предприятия, правильно? Вот. Но остальные работники, рабы не официально. Понимаете? И это уже есть нарушение. Вы об этом знаете прекрасно, я по Поэтому, знаете, зачем нам друг друга в чем-то обманывать, чем да мы кого Нет, да, отношения. Вы, вы снимаете, вы ведете видеосъемку, вы снимаете клиентов. вы освещаем наши жизни. Вы снимаете людей без их разрешения. Мы оснащаем нашу жизнь. Вы людей. снимаете людей. Смотрите, без камеры направлены на меня. То есть они меня снимают для, нет, не на для меня того, больше. чтобы это было. Я не, без, я э, не разрешаю, чтобы я не даю соблюдена моя безопасность. Если вы не хотите, можете не заходить в кадры. Они меня с снимают. Я, не, я не разрешаю, чтобы меня снимали. Ну, я понимаю, ну, вы пожалуйста. можете, вы можете с законодательство запретить публиковать свое изображение. Мы не будем я публиковать, не если вы хотите. Вы, Но снимать они спросили, будут меня. Мы Это общественное место у вас. Вы, вы понимаете? снимаете сейчас клиентом. Вы, вы понимаете, что это общественное это? место. А вы спросили у ребят, Подождите, можно им зарплату выплачивать? У... А вы спросили Послушайте. Мы спросили. Мы ну. спросили у ребят. у, ребят, можно ли им зарплату не выплачивать? У вас это спрашивали? Можно ли, ребята, за зарплату ну, закон, не подумать? Нет, что, есть закон. Давайте Хорошо. просто ждать руководства и, и без как, никаких комментариев, пожалуйста. Какие комментарии? Присаж... Да мы, мы имеем право на наши любое поведение. Только как... я стен, понимаю, Татьяна, ваши мы просто ждем вашего руководства. Пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста присаживайтесь. Да если надо будет, мы присядем. Присаживайтесь, пожалуйста. Татьяна, мы ждем руководства. Мы ждем вашего руководства. Вы решаете, у нас стоит клиент. Надо выплачивать работникам вовремя зарплату. Пожалуйста, И тогда никто пожалуйста. вам не будет мешать. Присядьте, пожалуйста. Вы понимаете, если люди работают, они должны получать за это деньги. Присядьте, пожалуйста. То есть, если бы вы выплачивали, вы у вас присесть. бы не было никаких вопросов. Вы присесть можете, Мы с вами сейчас это. Все Татьяна еще раз объясняла, Давайте. что ждем руководства. Для чего? Для чего? Для чего? Потому что вы хотите, чтобы мы присядь. не информировали людей о том, что у вас происходит. Просто выплачиваете людям зарплату в и все. Да. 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 Это не пес, это... Короче, Вы опять меня снимаете. Я, вас... Я не разрешаю меня снимать. Еще раз, пожалуйста. Программатика Про... Про круг-спинка. Я... Еще раз, вы тоже не имеете права меня снимать. Да вы мы не имеем право, вы поймите. Мы вы сейчас не имеете пришли... права меня снимать. И... Татьяна, и не... Татьяна, не... Где? Татьяна, Где, в каком-нибудь не, не написано, что вы... Еще раз. Занимает... Еще раз. Вы громадская Еще вы раз. Вы принесли... У нас одна единственная цель. что просто людям выплатили раз, за Мы им выплатили. Ребята не хотят забирать. Пускай вопросов, я, объясни, почему. Ну так хорошо. Давайте. Но они посолим. не хотят забирать. Ну, а давайте, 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 в центральном офисе, в центральном офисе. получали здесь зарплату. Игорь, с тобой не по закону мы должны были рассчитаться по день все все практического все все в в в увольнения. То есть да, не важно, в мы все Пригласили, вы не пришли. Я, Я здесь получал всегда заработную плату. То есть мне сейчас сказали у нас на Конево Я отказался ехать на сейчас изменились Я не знал У меня никто не должен меня предупредить был хотя бы за два месяца об условиях выплаты заработной платы. То есть со мной... Извините. А, не это, не топ, да? это не то, да? -а -а. и, а -а -а. и что? Это не то. А вы вообще не лети. Ну что? Это не это юридическое... Вы не спортлайф? Это? Нет. Вы, вас не есть, у вас, это есть, есть, вас Вот это компания а, топ это У вас есть такая... Если это бы вы оформили официально, то там бы было написано работодателя. Еще раз покажите мне, где вы можете снимать. Мы имеем согласно Конституции да, снимать да, во всех общественных заведениях, предприятиях, Где это написано? Покажите Реституции. мне пока. еще это раз. Это написано в законе Украины о профсоюзе. Закон про э, объединение граждан. Как... Ну, так откройте закон. Ну, так откройте, покажите, вы приходите. Я должен вам я должен вам Направление Направление на указывается, что вы имеете право здесь. Я понимаю. Татьяна, это написано в законе. Не знаю, я спорю, мне после меня служат этот весь. Еще раз, где написано, что вы имеете право? Законно. Любая проверяющая организация, на какой из вас Правильно? Нет. Дело в том, что мы не проверяющие организации. Конечно, мы защищающие не защищаем. Тем более. Романтика, что вы называете? Совершенно Романтика. Не держава. Татьяна. Не держава. Правильно? Абсолютно. Нет, мы, мы независимые. Же, мы контроль, не контрольные. Абсолютно. Нет, нет, нет я, я, я уже снял это все, как все. Что такое? Татьяна, это, не, не это неправильно. Это общий документ, И... это публичный. Сними, как, как документы прячешь? Сними, сними, покажи, покажи. Ну, да. Ну. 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 какая, компания? Ну, какая? Как? Так, ну. так, пожалуйста. у вас здесь люди работали. У вас здесь У вас здесь Да, мы пришли. Татьяна, у вас здесь люди, а а. люди работали. Алло. Вот ну, там. Да.

вы же понимаете, вы же не отвечаете на все. Не переживаете. Я звоню в УБ. Сейчас подожди, подожди. Не надо. Ну, ну, Наоборот, надо поставить. Звони. Еще раз я говорю, что я не разрешаю. Сюда. Вы не понимаете? Они снимают меня. Они снимают меня.

Ні, серйозно. <пробітник> <на 19. пробітник> я <пробітник> <Есть. пробітник> Здравствуйте. <пробітник> ну, як вас <пробітник> діляться? <делали? пробітник> <Вы можете потреніруйте? пробітник> на жаль, не потренуємося, тому що доступ, як би, в клуб закритий, мене не пускають. Причина якби, Даші, якби, нам не дають 2 місяці зарплату, і ми поскаржилися відповідні органи нам закрили доступ. Так,

для ну, тренировка кошная и, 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 да. Тренировка, и, тренировка да, тренировка 200 гривен а, за час на Непровской набережной 19. Ну, как бы дороговато для как того, чтобы просто пропускали. Ну да. То есть, в принципе, с деньгами у компании проблем не, мы не пойти не можем. Да. Плачет, ну, за, ну, просто да. ваше мнение. мнение. День, день за тренировки платим. Ну, возможно, деньги какие-то проблемы есть, но я на них заклею. Спасибо большое. Спасибо. Как, как, как вы считаете, повсюду вообще правильно делать дела, что защищает людей, которые из не попали? Ну, конечно, правильно. Значит, на что он жил. Спасибо большое за поддержку. Спасибо. Что, я пойду или еще надо? Да нет, в принципе, все. Как ну, вот, бы информация максимально... получилась. Но... Ну, там, не знаю. Можно я буду еще? Да-да-да. Сейчас скажу. Да, я больше, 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 больше.